Народ, не пропускайте ТО вашего железного друга, иначе будет неприятно. Если вкратце, сломался на дороге наш конь, но так как по законам Испании его самостоятельно на улице ремонтировать нельзя, оставили его на стоянке. Но зато есть плюс в страховании. В случае поломки транспортного средства они осуществляют одну перевозку по всему Евросоюзу. Представьте, например, сломалась машина во Франции, а ремонт в Испании, и это бесплатно. В итоге отправили мы его к дилеру, и тут самое неприятное – цена ремонта. Как вы видите, мы все-таки это сделали, с чем я нас и поздравляю. А вас хотела бы спросить, что бы вы сделали в такой ситуации? Пиши в комментариях. Пока!